4 октября 1957 года Советский Союз запустил первый наземный искусственный спутник-1. СССР дал курс, по дороге которой вывело все человечество и космические корабли на Луну до пределов Солнечной системы и далее. 15 июля 1988 года в Советском Союзе был запущен беспилотный космический зонд Фобос-2, таким образом обеспечив человечество своей первой звездной войной в плане войны с людьми из другого мира. Фобос-2 был одним из 2 беспилотных спутников, другим был Фобос-1, запущенный с Земли в июле 1988. Согласно официальным сообщениям, Фобос-1 был потерян за 2 месяца. После этого, похоже, произошла ошибка радиоуправления. Фобос-2 без происшествий прибыл на Марс в январе 1989 года и вышел на орбиту вокруг планеты к конечному пункту назначения. Движение по орбите заставило бы его лететь почти в тандеме с маленькой луной Марса, называемой Фобос. Отсюда и название космического корабля для исследования Луны и Марса с чрезвычайно оснащенным оборудованием, которое включало 2 набора инструментов, их нужно было ставить на поверхность. Все шло хорошо, пока Фобос-2 не выровнялся с Фобосом марсианской Луной. Затем 28 марта 1989 Центр Советского управления миссии объявила о внезапных проблемах связи с космическим аппаратом. И ТАСС, официальное советское информационное агентство, сообщило, что Фобос-2 потерпел неудачу, связь с Землей была потеряна. Ученые, контролирующие миссию, не смогли восстановить контакт. Эти признания создали впечатление о том, что проблема непреодолимая. И все сопровождалось обещаниями о том, что ученые занялись восстановлением контакта с космическим кораблем. Командующий советской космической программой, а также несколько западных специалистов знали, что миссия Фобоса представляла огромные инвестиции с точки зрения финансов, организации, усилий и престижа. Несмотря на то, что все было запущено русскими, миссия на самом деле была результатом международных усилий в необычном масштабе с более чем 30 европейскими странами, включая Европейское космическое агентство и важные французские и немецкие институты, которые официально приняли участие, а также британские и американские ученые, которые участвовали на личной основе с разрешения их правительств. Поэтому проблема была принята на легкий как перерыв в коммуникациях, которая могла быть решена в течение нескольких дней. Телевизионные новостные сообщения затмили тему в том, что все работают над восстановлением связи с космическим кораблем. На самом деле американские ученые, связанные с программой, были неофициально проинформированы о характере проблемы. Им сказали, что перерыв связи был из-за недостатка питания блока вспомогательной передачи, из-за этого основной передатчик вышел из строя. Но на следующий день, поскольку публика снова была заверена о возобновлении связи с космическим кораблем, старший офицер главкосмоса Советского космического агентства предположил, что на самом деле таких надежд не было. Фобос-2 на 99% потерян навсегда, сказал Николай Александрович Семенов. Но в тот день его слова не были объектом особого внимания. 30 марта в специальном репортаже из Москвы от New York Times Эстер Би Фейн упомянула, что время главное советское вечернее известие передало быстро плохие новости о Фобосе и, не останавливаясь слишком много над этим, сосредоточив внимание скорее на важных полученных успехах, показали некоторые пространственные изображения, но добавили, что информация еще не была четко установлена. Изображения были непонятными на фотках, то ли Марс был, то ли Фобос и Солнце, или межпланетное пространство. Какие образы, какую информацию не имели в виду. В следующий день прояснили все чуток понятнее, когда сообщения, опубликованные в европейской прессе, но почему-то не в газетах США, говорили о неопределенном объекте, который был замечен на последних фотографиях, сделанных космическим аппаратом, которые показывали необъяснимый объект или электрическую тень на Марсе. Это была настоящая лавина ошеломляющей информации из Москвы. Например, испанская газета «Ла Эпока» назвала службу корреспондента из Москвы Европейского информационного агентства, что Фобос-2 снял странные фотографии Марса перед потерей связи.
Переведенный текст отправки гласит: по телепередаче «Время вчера» показали, что космический зонд Фобос-2, который вращался вокруг Марса, несколько секунд до потери контакта сфотографировал неопознанный объект, раз советские ученые потеряли связь в понедельник. На телеканале много обсуждали странные фотографии, сделанные космическим кораблем перед потерей связи, показывая две самые важные фотографии. На обеих была видна большая тень. Ученый постерил переданную фотографию зондом, на которой четко был виден тонкий эллипс, определили как необъяснимое. Было сказано, что это явление не могло быть оптическим обманом, потому что оно было одинаково четко поймано в кадр как с цветных, так и с инфракрасных линз. Один из членов постоянной космической комиссии, который работал днем и ночью над восстановлением контакта, заявил по советскому телевидению, что с точки зрения ученых комиссии объект имел видимость тени на поверхности Марса. По подсчетам исследователей Советского Союза, эта тень на последней фотографии была длинной около 20 километров. За несколько дней до этого космический корабль уже сфоткал идентичное явление, но в том случае тень была около 26 или 30 километров в длину. Журналист спросил одного из членов специальной комиссии о форме явления, предполагая некую космическую ракету, на что ученый ответил: это чистая фантазия. Излишне говорить что-то серия невероятных и буквально вне мировых новостей подняло много вопросов, насколько и ответов. Потеря контакта с космическим кораблем была воедино, если не явно, связана с наблюдением объекта на поверхности Марса, снятого аппаратом несколькими секундами ранее. Объект описывается как тонкий эллипс, явление и тень. То заметили как минимум дважды. Служба не сообщает, находился ли он в той же местности на поверхности Марса, и казалось, что у объекта была способность менять свои размеры. В первый раз около 20 километров в длину, во второй раз около 30 километров. И когда репортер спросил, могла ли это быть космическая ракета, ученый ответил: это чистая фантазия. Так что же это было? Авторитетный еженедельник Aviation Week and Space Technology 3 апреля 1989 года опубликовал отчет об инциденте, основанный на различных московских источниках в Вашингтоне и Париже. Власти в конечном итоге серьезно пострадали от ответственности за механический отказ. Это серьезно отразилось на вклад французов в миссии. Версия AWNST имела дело с инцидентом как проблема коммуникации, которая осталась нерешенной, несмотря на неделю попыток восстановить контакт. Была также предоставлена информация, согласно которой сотрудники Института московских космических исследований заявили, что проблема возникла после одной передачи изображений в данных, для чего Фобосу-2 пришлось изменить ориентацию антенн. Сам передатчик, казалось, работал в соответствии с планом, но позже восстановить надежный контакт с Фобосом-2 было невозможно. В то время космический корабль находился по почти круговой орбите вокруг Марса и в фазе окончательной подготовки к встрече с Фобосом, Луной Марс. Через несколько дней в журнале Science 7 апреля 1989 года говорилось о очевидной потере Фобоса-2, о потере самого космического корабля, а не просто контакта с ним.